И сегодня, как вы догадались, э, тут, э, как вы догадались, э, я думаю, вы поймете, о чем будет идти речь. Так, это пластилин, я наклеила, не обжечь. Вот и. Я поговорю о Вике с канала Вика. Цифры забыла. Сейчас. Вика, Вика. Где Вика? Ой, -ой, -ой. блин. Ладно. Так вот. Вика. Там два семь ноль ноль семь по-моему. Вот очень хорошая, милая девочка, увлекается косметикой, да. Я бы очень хотела стать ее подругой, да, вот. Общалась бы с ней с удовольствием. Но... Вот мы... у меня есть подруга, она тоже видеоблогер и тоже интересуется этим каналом. Они ей звонили, но она их <клёх> посылала. Ну, я сильно много о канале этом могу сказать. Но это, мне кажется, будет слишком много, поэтому, как вы догадались по названию, опять повторюсь, о канале Вика и цифры. Не помню, я потом посмотрю. Извините еще плюс подарок всякие сайтики да сайты э. Э. где продается косметика или же косметика или же э. всякие сумочки аксессуары одежды да вот я просто хотела себе понакупать косметики и очень хочу себе сумочку Коко Шанель. Я обалдею от этих сумок просто. Они мне очень нравятся э, от фирмы Коко Шанель. Вот. И поэтому я решила так, что вы, ну, как многие из вас тоже интересуются всякими, ну, всякой косметикой, потом, допустим, допустим, ну, всякие сумочки, косметика, сайты, видео, ну, вот многие из вас видеоблогеры очень увлекаются косметикой и всему тому подобное. Вот, например, вернемся к канале Вики. У нее она в каждом, в каждом видео, да, в каждом, ну, почти в каждом пару там, конечно, есть. Там про письма. Потом... Я просто я регистрируюсь тут. На всякие сайты. Вот. Извините. Сообщение, а, что я стала участником мода мода с доставкой вот и внизу я вам да, я забыла о чем говорила э, внизу я вам ссылочки скину чтобы вы полазили и также я хочу вам посоветовать чтобы вы зарегистрировались на все все сайты потому что эти сайты офигенные просто там многочисленные запросы все там там короче просто вот а мода с доставкой тут и мужчинам и женщинам детям бренды спорт премиум новинки скидки э, номера, тс Кивстар, Тут даже есть чехлы для айфона, айпада, ноутбука, потом, ну, для телефона, да. Рюкзаки, головные уборы, уборы ремни, пояса. Тут много чего есть, да, много чего. Извините, М -м -прохи -м -прохи. Вот. Я очень довольна этими сайтами. Я, если честно, еще не нашла такого сайта, который, который, наверное, будет плохим. Да. Вот еще есть prom.ua, тут вообще все дешево и очень клевые сумочки. Но это уже ужасные подделки. Почти ужасные подделки. Тут как бы есть настоящие и причем дешевые но есть и ужасно дешевые или ужасно дорогие, прям больше некуда даже для оригинала. И если взять, она развалится, так что... Не, ну, в принципе, это клево. Ну, тут клевые на пром.ua, клевые там товары, все такое. Вот тут на пром.ua также есть кукла Monster High, которые я коллекционирую и интересуюсь ими. Вот. Они как бы тут встречаются и подделки, и оригинал. Допустим, Create A Monster э, тут есть и оригинал, и подделка. Ну, подделка сразу видно по... по сценам и по названию. Не Monster High, а Monster Girl или что-то в этом роде, да. И мне кажется, тут как бы на любителя этот сайт, да. Денег нет, допустим, у девочки, да, ну, хочет фирменную куклу. Там есть подделка фирменная с шарнирами. Все, но только что, понятное дело, не похожая. Блин, порядок сейчас э, не похожая, ну, как она похожая, но не совсем. Да. И прошивка халат. можно сказать уже. но в принципе и в целом ничего так я смотрела но не заказывала слава богу нафиг она мне да вот ну и эмблема монстр хай там какой-то кружочек с улыбочкой видишь виде шрама, и вот такие вот выпученные глаза с крышечками такими как овальными какими-то зрачками просто вот такой огромный знаешь зрачок глазики ну короче фигня фигня но в принципе тут есть и неплохие сайты очень клево очень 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 тут есть на промточкаюа ну всяких эти конкурсы но это уже не не относится к этому сайту, это как бы просто реклама, но ты заходишь на другой какой-либо сайт, э, сайт, допустим, косметики или техники, или все такое, и ты можешь свободно зарегистрироваться и поучаствовать, да, вот, Um, да. Там, если кто не знает, надо um, email, электронную почту, на да, пароль и и и и ну все да. Но вот тут есть я вот сайт открыла бренд Манг. Да, это супер. Вообще тут не подделки. Но ну, капец какие дорогие. Но... Вот, допустим, сразу видно по ценам, что не подделка. Вот, допустим, сумка Шанель. Коко Шанель разнообразие цветов красный с, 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 с ручками такими как интересного э, цвета как рука допустим да и как бы цепочка золотая но она стоит миллион шестьсот пятьдесят а не тысяча шестьсот пятьдесят гривен да на миллион заехала да и тут не только сумки такие, мне кажется, дорогие. Вот, допустим, женская брендовая обувь на лето. вот, допустим, посмотрим, какая у них цена. Обувь Александр Ванг. А, нет, вот обувь, Шан обувь, Шан обувь Шанель вообще. на какие либо я. -то. Все, я в них влюбилась. Они стоят... Блин, тут надо уточнить цену. Но, допустим, вот есть ужасно некрасивые босоножки, да. Ну, ужасно некрасивые. От Шанельта. 1600 гривен. А потом туфли Шанели разнообразие цветов, ну. А ее черно-белые старинные, да? 1900. Ну, это же, ну, преувеличенная цена. За эту цену можно не только туфли купить. Можно миллион тухлин, Ну, вот. Ну, на этом, мне кажется, наше видео закончится. И я вас всех люблю. Да, очень люблю я вас всех. И ссылочку я оставлю внизу под видео. И вас очень всех люблю. Пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами была Даша.